Вкусный суп из гречки и фрикадельками. Ароматный. Нравится маленьким детям, взрослым. Быстро и просто его приготовить. Из продуктов понадобится гречка, растительное масло, две луковицы картошка и одна морковь. Фарш берите свиной, так вкуснее. Но если вам нравится, можно и куриный, и говяжий. Одну луковицу нарезать очень мелко, Морковь потереть на крупной терке. Картошку нарезаем кубиками. За это время на плите у вас уже должна нагреваться вода для супа. Ложим в воду картошку. Добавить перец горошком, лавровый листок и оставляем, чтобы картошка немножко обводилась. За это время подтушить лук и морковь на растительном масле. Только лук стал прозрачным, добавляем зажарку в суп и приготовим за это время, пока варится суп, фрикадельки. В фарш добавить черный перец, соль и натереть одну маленькую луковицу. Фарш хорошо перемешать. Картошка почти готовая ложечкой маленькой чайной делаем фрикадельки. Но не делаем шариками, а вот так набираем ложечкой и ложим прямо в суп. Так вкуснее. Потом высыпать гречку, добавить зелень, покипит еще 5 минут, накрыть крышкой и оставить на 10 минут, чтобы суп настоялся. И приятного аппетита! Всем удачи, здоровья, пока!